Бля, мы так просто не доедем, у нас на всех машинах колеса, блядь, спускают. И в итоге это все закончится тем, что мы 2 часа будем ехать до трека и нахуй не доедем. Фу, как воняет. Че, блядь, сдох кто-то нахуй? Этот компрессор похож на такой компрессор, который через минуту отдаст концы. Илюха, в общем, ушел, потому что вот здесь у запаски оторвался ниппель, и она полностью непригодна.